Так, есть у меня такая вот вещь. Стоит на автомобиле, называется регулятор холостого хода, которая выносит мне мозги. Вот. Зачем он нужен? Он стоит в дроссельном узле автомобиля, и при полностью закрытой дроссельной заслонке он регулирует сечение канала перепускного клапана, и тем самым он регулирует величину холостого хода автомобиля и работу автомобиля на переходных режимах. Вот. То есть контролируется он компьютером, сам он ничего не контролирует, это механизм исполняющий, вот, который полностью зависит от того, что скажет ему ЭБУ, то есть компьютер. И вследствие этого этот датчик не видит компьютер как ошибку, даже если он полностью не рабочий, чек-инжин у вас не загорится, никакой ошибки вы не увидите, автомобиль работать не будет. Противнейшая вещь это датчик этот. Значит, из чего он состоит? Корпус, который крепится вот этим флянчиком, двумя болтиками к своему посадочному месту, уплотняется вот этой вот колечком резиновым. Обязательно должно оно стоять, иначе он будет несанкционированный воздух подсасывать со стороны. В середине датчика стоит такой мини-редуктор с двумя обмотками в середине. Одна обмотка работает на выдвижение штока, вторая обмотка работает на вдвижение штока. То есть вот контакты попарно. Два левых на одну обмотку, два правых на другую обмотку. Значит, когда подается напряжение компьютером на одну обмотку, редуктор крутится в одну сторону, шток выдвигается. Когда подается напряжение на вторую пару контактов, редуктор работает в другую сторону, шток задвигается. Напряжение на него подает компьютер импульсно, то есть он подает его прерывисто, импульсно. И называется это шаг. Когда компьютер подал импульс на какую-то из обмоток, редуктор провернулся на какой-то градус. Значит, на вот этом вот штоке подпружиненном здесь в корпусе есть винтовая нарезка, соответствующая редуктору. Редуктор повернулся. Это винтовая нарезка, значит, он потянул за себя, и шток либо выдвинулся, либо задвинулся. Вот. И вот этим вот на конце металлическим наконечником он канал или закрыл, или перекрыл. Раньше были пластмассовые наконечники, сейчас вижу в продаже они уже пропали. Никто ними не балуется. Почти все металлические. Пластмассовые спросом не пользуются, потому что очень недолговечны. Вот. Очень простая работа, очень простая конструкция. Подалось напряжение, редуктор повернулся, шток вышел. Подалось напряжение в другую сторону, редуктор в другую сторону провернулся, шток задвинул. Вот. Значит, как он работает? Стоит он в дроссельном узле, регулирует сечение перепускного канала вокруг дроссельной заслонки и принимает команды от компьютера, от ЭБУ. Значит, когда вы машину глушите, зажигание выключили, мотор заглох, компьютер еще живет, и задача этого компьютера вместе с этим клапаном подготовить машину к следующему пуску. Что при этом происходит? Компьютер подает импульсы на одну из пару контактов, редуктор проворачивается и шток выдвигается, тем самым закрывает полностью байпасный канал этот обводной. Потом компьютер меняет переполисовку, подает напряжение на другую группу контактов, редуктор начинает крутиться в другую сторону, и шток немножко задвигается в середину этого регулятора, тем самым создает зазор пусковой на байпасном клапане, байпасном, то есть пусковой зазор обеспечивает. Как это происходит со стороны компьютера? Компьютер подает импульсное напряжение. Что значит импульсное? Значит, не постоянное, а рывками такое напряжение. И при каждом импульсе, значит, редуктор, который тут в серединке стоит, проворачивается на какой-то градус там определенный.
Вот импульс подал, редуктор провернулся. Второй импульс подал, еще провернулся. Еще подал, еще провернулся. И, соответственно, этот шток выдвигается потихоньку с каждым импульсом. Значит, компьютер подает импульсы, закрывает клапан, потом меняет переполюсовку и подает 24 импульса, тем самым задвигая этот клапан в датчик и открывая зазор. 24 импульса подал, и значит на этом автомобиле установился пусковой зазор. И значит при следующем заводке автомобиля, при следующей, когда вы ключ ставите, нажмете на стартер, вот этот вот самый зазор 24 шага обеспечит вам нормальный пуск двигателя. Вот. Это его в принципе работа. Ну и там на разных режимах автомобиля, при переходных режимах, вот, этот компьютер подает свои импульсы. Сюда в зависимости от того, что скажет ему датчик холла, оборотов, вот, и держит холостые обороты автомобиля на нужном уровне для данного режима. Вот. Значит, какая у меня с ним проблема? Вот лично на этом датчике сработался шток металлический. Вот этот. Резьба, которая не резьба, а там винт, который накручен на этом штоке, он сработался. И получился вот такой вот момент, когда этот шток двигается, щелкает. Что при этом происходит? Компьютер подал импульс, шток выдвинулся, вот уперся в отверстие перепускного канала, перекрыл его полностью, и, соответственно, редуктор там его сжался. Потом редуктор начинает вращаться в другую сторону, как ему сказал компьютер, на 24 шага. Он вращается, первый шаг, второй шаг. Вот этот вот зазор, пока он его не выберет, значит, шток остается на месте. И вместо положенных 24 шага, которые должны обеспечить зазор пусковой, у вас там, допустим, происходит всего 17 шагов. Потому что есть вот этот вот зазор, который ворует эти шаги, когда он должен был шток этот вдвинуться в датчик, но он не вдвинулся. Вот, и за счет выработки. И тогда у вас машина не заводится. Вот у меня она не заводилась. Не заводилась. Значит, она крутишь ключ, она вроде как схватывает и тут же глохнет. Схватила, глохнула, завести невозможно, пока не нажмешь на педаль газа. Как только на педаль газа нажал, она раз и завелась. Значит, когда на педаль газа нажал, открылась дроссельная заслонка, появился воздух, нужный для запуска двигателя, тот, который должен был обеспечить вот этими 24 шагами, но не обеспечился. Вот, и тогда она заводится. Вот это первая стадия выработки эффекта от этой выработки. Машина стала не заводиться без педали газа. И вторая стадия, уже после чего этот датчик был снят, машина начала глохнуть на светофорах. То есть вы едете, включаете нейтральную передачу, сбрасываете газ, и машина глохнет. Почему глохнет? Потому что, опять же, когда вы на газ надавили, открыли дроссельную заслонку, компьютер выдвинул шток и полностью перекрыл байпасный канал. Ну, не полностью, в зависимости от режима. Будем считать примитивно так, что полностью. Потому что он не нужен в тот момент, когда открыта дроссельная заслонка. Когда, значит, вы педаль газа отпустили, дроссельная заслонка полностью закрылась. Этот регулятор должен шток тянуть, чтобы обеспечить зазор холостого хода. Какой-то там, какой получится, чтобы поддержать, допустим, там 800 оборотов холостого хода. А за счет вот этой вот выработки он этого сделать не успевает. Вот, потому что, опять же, пока он выработку импульсами это выберет, мотор уже успевает заглохнуть. Вот. И тогда у вас машина глохнет на светофорах. Вот. Есть у меня новый датчик, уже поставленный вместо этого датчика, поработал на автомобиле. Он пока работает нормально.
вот у него, видите, шток стоит и не щелкает. То есть выработки на нем еще нет. Ну, надо сказать, что эта вещь вообще она очень такая недолгожительная. Это 30-40 тысяч в мусорку. Качество датчиков, они все практически китайские. Даже если здесь написано, что сделано в России, все равно оно китайское. Китайцы клеят наклейки, которые заказчик скажет. Таким способом нас немножко дурят. Вот. Ну и также эффект такой может быть не только из-за выработки этого штока или редуктора этого пластика, который там стоит, но из-за того, что туда попала грязь между червяком редуктора и червяком, который нарезан на штоке. Должна быть силиконовая смазка, такая беленькая, или технический там вазелин. В общем, тугоплавкой что-нибудь, потому что он греется при работе, стоит на двигателе, двигатель греется и он греется. Вот. Когда туда попадает пыль, грязь, он начинает подклинивать, то есть плохо проворачиваться, реагировать на импульсы ЭБУ. ЭБУ подала импульс, редуктор должен провернуться на какой-то градус, но за счет того, что он грязный, значит туго ходит, он проворачивается на градус меньше, чем положено. И вот эти 24 шага, которые должны обеспечивать пусковой зазор, они в жизни получаются там, допустим, шагу 15-17. И опять же, эффект у вас тот же. Машина без газа не заводится, без нажатия на педаль газа. Машина глохнет уже при сильной выработке, при сильном износе. Глохнет на светофорах при сбросе газа и на нейтральной передаче. Вот. Ну, что тут еще можно сказать? Датчик этот люди промывают, чтобы грязный не был. МВДшкой разбирают его, разбирается он, вытягиваются 3 заклепочки эти. И все эти внутренности потроха выпадают вам в руку. Вот. Шток этот можно вытянуть даже на машине. Это я второе видео там, наверное, сниму, как его вытягивать. Сейчас они возле машины. Вытягивается он очень легко. И, соответственно, назад ставится тоже очень легко. Вот это вот колечко очень важное, потому что если оно не стоит, здесь будет подсос воздуха несанкционированно. И тоже вас выльется в то, что будут подвисать обороты холостого хода неправильные. В общем, вот такая вот препротивнейшая вещь. У кого вот так с машиной вот случается, обратите внимание вот на этот вот клапан, который не видит компьютер, на который не выдает ошибки, но который имеет износ, и выльется вам в то, что машина не будет заводиться без газа, и машина будет глохнуть на светофорах. Ну что самое интересное, что на холостой ход этот датчик вот при этой неисправности при выработке, когда он забитый мусором, он еще может на холостой ход как-то влиять. А когда при этой выработке на холостой ход он вообще никак не влияет. Холостой ход держится нормально на автомобиле и никак себя не проявляет. Вот, только вот проявляет при запуске и при переходных режимах. Допустим, опять же, когда сбросили этот переходной режим, вот, он не сработал, машина заглохла. И, соответственно, когда вы на педаль газа надавили, опять же переходной режим, опять машина может немножко подрагивать, подергиваться. Вот, и когда вы с включенной передачей газ сбросили, опять машина может дергаться, потому что нету холостых ходов. Она как бы якорь там сзади нее прицепили, она тупить начинает. Вот. Вот такая вещь препротивная. Вот. Может, кому-то полезно будет. Пока.